Привет, мои дорогие! Если у вас возникнет желание побелить так, чтобы была структура, вот такой корнинг или вот такой корнинг, то вы можете или приобрести вот такие штуки, или сделать их сами. Смотрите, вот как интересно. 5,50 стоит такое тедокси. И сейчас еще покажу. Вот такое вот. И получается, будете делить вот с такой или с такой структурой. Также вот здесь вот тоже образцы, как можно. И краски специально продаются. Чтобы делать вот такой вот корнинг, такую структуру.